кровать, еда есть. Ну, в принципе, нормальный вид тут есть. Точно не забыла кнопку нажать? Не забыла, я снимаю. Хорошо, а то я знаю тебя. Вот. В принципе, тут красиво, но не важно, что там отражает. Если вкусная еда, будет плохо видно, но ничего. Так видно будет. Лес, там у нас лес за окном. Красота. Ну да, в принципе, красиво. Мы тут сидим, хорошо устроились, да? Да. Сейчас покажу, какое у нас, я не знаю, как показать, какое у нас купе. Оно очень большое, оно просто огромное. Тут мама упирается об эту кровать. Здесь вот есть такое вот сиденье. Ну, наверное, это не очень удобно, но в принципе, что оно есть. Вот я стою на самом конце купе. Здесь есть зеркало. Так. Такой вот багажный отсек. Для багажа. У нас есть кондиционер. Что тут еще есть? Показывай, Дарья, что тут еще интересного есть. Тут есть лестница. Логично. Такая вот лестница. Кнопка вызов проводника. Это логично. Свет у тебя есть там? Ну-ка попробуй сбоку кнопочку. О, свет есть. Классно, можно вечером читать, да? Ну и нарисовать, Вот, здесь тоже есть такие. Это самое. Поручни, не поручни, как это называется? Защита, в общем. Такая от падения. Есть. Ну, все хорошо у нас. В общем, вот. Едем. Хорошо спать будет. Хорошо? Спать. В общем, все хорошо. Так что у нас вот такое огромное-преогромное купе. Вот такие одеяла нам дали, постельное. Вот это я не знаю, что такое. Что это такое? Это коляска. А, коляска? Или того, я не Ну, знаю. что-то какое-то специальное приспособление, наверное. Держатель для костылей и трости.